Вот и все. А вы боялись. Ну что ж поделать. Так, первый этап готов. Нам теперь надо для крышки опоры сделать. Так, смотрите, друзья, вот такой у нас короб получился. Это у нас будет проходить вот между первым и вторым этажом. Получается короб из суперизола, склеенный на мастику, сделанный вот в виде короба. Выпилено вот под трубу отверстие. И вот у нас сделаны как раз это перебить швы дополнительно. Плюс они играют роль опоры. Сейчас мы, когда будем устанавливать, намажем мастику сюда, плюс еще по периметру. И она вклеится внутрь. Все, и будет вот такой короб. Внутрь мы закладывать ничего не будем. Здесь пускай наоборот вентилируется, не перегревает трубу, потому что если есть возможность не закладывать полностью все утеплением, если второй этаж у нас не там, чердак холодный, чтобы туда тепло не улетало, то лучше оставлять вообще пустое пространство, потому что воздух, он как лучший теплоизолятор. И это более безопасная ситуация будет, нежели это сейчас все ватой заложить еще трубу. Она будет в этом месте, как раз огонь в этом месте тоже поднимается с камина, жар здесь большой. И еще утеплитель, ну, труба утепленная, и будет перегрев только в этом месте лишний. Чтобы этого избежать, мы просто оставим здесь пустоту. Так, ну смотрите, друзья, мы сейчас находимся на втором этаже. Здесь можно наблюдать уже построенную нами трубу, смонтированную. Монтаж здесь не особо уж прям какой-то красочный, мы это не сняли. Сразу показываю вам готовый вид. Вот смотрите, какие здесь конструктивные решения. Я рассказывал про то, что было заявлено заказчиком, чтобы не обжигаться об трубу детям или еще как-то, если вдруг она нагреется. Все равно у нее нагрев будет, как ни крути. Вот у нас такое вот решение, стоит просто голая труба. Мы ее в запечатанном виде показывали, так она выглядит уже в готовом варианте. Внутри находится также сэндвич. Здесь вот просто закрытые вот такие вот крышки. Вот она стоит. И просто она внутри пустая. Никак она не утеплена, ничего. Просто сама по себе стоит для того, чтобы эта уже часть была не горячей. И безопасно было абсолютно для всех. Далее у нас стоит задвижка выдвижная. Кронштейн. Кронштейн здесь нужен для того, чтобы, во-первых, это все дело стояло, никуда не двигалось. И чтобы задвижкой, когда открываешь, закрываешь, никак нельзя было сдвинуть. Труба стоит, ну, вперед-назад, никак ее уже не подвинешь. Далее нам уже пришлось уйти отводами под 45 градусов в сторону, потому что здесь уже тоже так же было сделано. От старой трубы уже было отверстие в крыше, и нам надо было уже попадать в него. Ну и, соответственно, вот отвели, сделали в этот проход, попали.
поставили вот такую вот пластину. Там внутри все утеплили, проход, и уже на крыше там уже короб был готовый. Мы сейчас с улицы еще это покажем, как это выглядит, ну, с улицы. Вот, и у нас просто крышка еще вот здесь стоит, которая закрывает короб, который мы делали противопожарный. Этот элемент, он состоит из двух частей. Вот здесь вот видно, вот у него стык. Вот. Мы поставили его тоже временно. Плотникам надо будет прийти и доделать паркетную доску, потому что вот с этой стороны здесь еще это не сделано. Соответственно, мы ее никак не закрепляли, просто положили. Труба эта тоже никак не закреплена. Ее можно будет приподнять, вытащить. Она из двух частей. Это стандартный элемент шиделя, очень удобно вот как раз в таких ситуациях вещь. Паркет доделают, назад ставят, все, тут уже стандартные есть и отверстия, куда закрутить саморезы. Ну все, вот. Довольно стильно выглядит. Трубы шидель, они довольно удобны в сборке, собирается все на хомутах, хомуты довольно хорошо продуманные. Ну и стильно, очень даже стильно это выглядит, черный цвет. Друзья, смотрите, такой у нас печной топор, как молоток, так и кирочка. Когда надо дровишек поменьше сделать, расколоть, вот. Используем кирочку, у нее острая вот эта часть, чтобы кирпич колоть. Ну и дрова хорошо колют. Все, сейчас дровишки подготавливаем, будем затапливать камин. Ну что, друзья, мы растопили камин. Давайте вот посмотрим, как у нас выглядит противопожарный короб, про который я сейчас вам рассказывал. Вот здесь его как раз можно наблюдать, его видно. Вот он у нас подвешен на уголках. Мы прикрутили уголки к полу второго этажа. Их вот видно, вот если посмотреть отсюда. И к суперизолу. Прикручено это в тех местах, где двойной слой и саморезы никак внутрь не выходят. Это они там тоже под двойным слоем изоляции. Останется пока это все так, потому что плотников мы просили привезти нам дерево, либо сделать самим. Но почему-то они решили это не делать, не привозить нам ничего, чтобы мы сразу сделали контур из дерева. К чему они будут уже в дальнейшем подшивать вагонку. Но приезжал плотник, сказал, что все сделают сами. Мы дали им инструктаж. В дальнейшем будет снизу, отсюда на потолок тоже приделаться вот такая вот панель. Она здесь тоже двойная, так же как и на втором этаже на полу. И она уже будет закрывать вот этот короб этой пластиной. Мы оставим инструктаж для них, как это сделать. Если они не справятся, ну, приедем мы, значит, сделаем это. Вот. Ну и, собственно говоря, вот сейчас это окончательный вид на данный момент. Наша работа на этом закончена, мы сейчас уже уезжаем. Пожалуйста, можете насладиться первым огнем в камине. Пробная топка. Все работает великолепно. Уже даже довольно-таки тепло здесь. Все, друзья, работа на этом наша закончена. До скорых встреч. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, колокольчики, пишите комментарии, задавайте вопросы, вступайте в дискуссии. Если вас что-то интересует, пожалуйста, обращайтесь. Если вы намерены построить какой-либо очаг в доме, в беседке, не стесняйтесь, обращайтесь к нам за нашими услугами. Все, до скорых встреч, увидимся на следующем объекте.